Топ продуктов с высоким риском удушья у детей. Круглые гладкие продукты размером с помидор черри. Продукты, нарезанные кружочками. Твердые волокнистые овощи и фрукты большими кусками или целиком. Жесткие куски мяса. Целые орехи. Ореховая паста с ложки. Сладости. Леденцы, чупа-чупсы, жевательные конфеты, зефирки. Попкорн. Продукты, которые легко крошатся. Хлебцы, чипсы, крекеры. Ну и мои любимчики – бублики, баранки и сушки. У детей до 3 лет риск удушья самый высокий, и он увеличивается, если ребенок ест в движении. Помним, что у детей дыхательные пути более узкие. Я врач-пульмонолог Анна Ильина. Присоединяйтесь, чтобы знать больше о здоровье дыхательных путей.